на канале Скитальца. Мы продолжаем проходить мод Ветер Времени, 11 часть. Поехали. Так, и продолжаем мы с вами проходить мод. И я думаю сейчас сходить в Лиманск, осмотреть место встречи с Каланчой. Только вот появилась у нас проблемка. Экзоскелет не прокачивается на бег, а другого костюма у меня нету. Поэтому сейчас будем искать какие-то инструменты или улучшения, или может каких-нибудь техников, которые могут прокачать нам экзоскелет на бег. Ну, как найду, я думаю, продолжим. Так, ну в общем, походив тут по бару, кое-как нашел, и то по наводкам сталкеров. Вот лежит флешка и КПК на территории бара. Вот в этом вот месте. КПК цепы. Последняя заметка. Вот же наемники сволочи. Хрен я вам сдамся. А за Витька я еще отомщу. Вот скоро достану экзоскелет, учитывая, что данные о нем у меня уже на флешке. Да покажу, где раки зимуют. Вот только бы снова не нарваться на наемников. Скорее нужно топать в бар. И флешка. Флешка с данными об экзоскелете. Судя по всему, на носителе записана информация об усовершенствовании специального экзоскелета группировки наемник. Информация может заинтересовать какого-нибудь техника. Ну, давайте пойдем к этому ближайшему технику. А то как-то ходить вот так вот, это очень-очень грустно получается. Я нашел флешку с технической документацией по экзоскелету. Неплохо, неплохо. Интересно, но не более. Отдай-ка ее лучше Новикову. Он техник у ученых. Я хоть экзоскелеты и модернизирую, но до такого уровня мне далеко. Ага. Бывай! Это нам надо Новикову занести. А вот и Привет. Новиков. Я нашел флешку с технической документацией по экзоскелету. Опа, чё. Вот это как раз то, что мне и не хватало долгое время. Брат, спасибо тебе огромное. Да я теперь почти все, что угодно могу делать. Если тебе вдруг надоест ходить в тяжелом экзоскелете, неси его сюда. Улучшим до такого состояния, что сможешь бежать в нем быстрее ветра. Ага. Так, и 1500 он нам дал. Нужны предыдущие модификации. Ага. Ага, и техник не делает такую. Ага. Значит, мне надо вернуться обратно к тому технику. Забыл, как его зовут. И потом уже прийти сюда. Понял. И на все это мне надо больше 10 тысяч. А у меня 9,5. Ну ладно. Сейчас насобираем. Здравствуй. Здорово. Так, вот и все, прокачиваем. Все. Теперь мы способны бегать в экзоскелете. Так, ну а теперь двигаемся, я так понимаю, на Лиманск. По этому заданию. Ну оттуда уже, после этого задания, будем двигаться на радар. Так что увидимся в Лиманске. Так, вот мы и в Лиманске. Сейчас будем узнавать, с кем мы говорили, с трупом или с каким-то двойником. Бежать нам на ту же самую точку. Так, есть какая-то одна точка. Что это у нас? Храм? Здравствуй, сталкер. Ты кто? Где профессор Каланча? Каланча вернулся на нашу базу. Он рассказал нам о тебе. Честно говоря, я даже не думал, что встречусь с тобой. Я Шрам, бывший наемник. У нас свой клан, мы никак не называемся. Мы знаем, что существование зоны — единственный способ понять ее и взять у нее все самое полезное, что она дала нам. Давно у нас была своего рода группировка даже, идеи похожие. Только черт побрал нас пробираться к центру зоны. Я считаю, что дел мы натворили гораздо больше, чем тот сталкер, за которым мы так упорно гнались. Что ты от меня хочешь? И почему ты говоришь, что цель вашей группы заключается в сосуществовании с зоной? Хоть Каланча заявлял, что зону нужно уничтожить.
Кто сказал, что мы хотим, чтобы зона существовала? Каждый из нас искренне желает, чтобы она навсегда исчезла. Мы лишь хотим максимально выжать из нее пользу для гражданского общества, пока это не произойдет. Я понимаю, что цель нашей группы двойственная. Получить пользу из того, исчезновения чего мы так все желаем. И где сейчас Каланча? Каланча вернулся на базу. Видишь ли, мы работаем на одну большую организацию, целей которых раскрывать я не имею права. Так что местоположение нашей базы засекречено. Что это за организация, сказать тоже не могу. Не положено. Я тебе и так уже наговорил более чем достаточно. Мне поведали, что Каланча найден мертвым в окрестностях Выжигателя, хотя я недавно говорил с ним. Вероятно, кто-то ПДА его нашел, верно? И поэтому посчитали, что он уже мертв. Каланча сейчас живее всех живых и просто не хочет показываться публике какое-то время. У нас средства связи новые и более профессиональные, КПК мы не используем. Мы избавились от них. Ну что, все выяснил, что хотел? Возможно. Так, ну что это у нас получается? Все-таки Каланча живой? И по заданиям у нас больше ничего нету. Значит, по всей видимости, надо будет двигаться на радар. И опять топать очень далеко. Ну ладно. По крайней мере, мы выяснили, что все-таки Каланча жив. И это просто нашли его ПДА. Опа. Что-то тут не так. Неужели опять в пространственный пузырь попал? Хотя вон сталкеры какие-то ходят. Так, непонятно. И шрама уже нету. Опа. А это у нас кто? Какие-то сталкеры. Так, ну ладно. Опа, и они пропали. Что-то совсем какая-то чертовщина творится. Ничего пока не понятно, но очень интересно. Ладно, бежим в сторону радара. Сталкер, ты подходишь к барьеру. Не вздумай баловать. Но мы рады принять любую помощь. Предложить свою помощь лидеру барьера. Вот мы на армейских складах. Добрался я с помощью проводника, который находится в рыжем лесу. Поэтому давайте поговорим с командиром. Опа. Опа. Те самые шахеды. Так, их лучше к себе близко не подпускать. Ох ты, ёб твою мать, блядь. Я и забыл про мины. Мы баловать. Так, вот у нас лидер барьера. Только давайте-ка мы тут все позабираем. Как раз все патроны, что нам нужны. Опа. Убирай волыну к черту. Это мы тоже все заберем. Я взял, конечно, здесь СВД, но ее починить бы по-хорошему надо. Ну, можно ради интереса попользоваться ей. Ладно, давайте поговорим. Сталкер, приветствую. На нас с радара движется колонна монолитовцев. Если они прорвут барьер, то на этом не остановятся. Они пойдут вглубь, доберутся до бара, а там уже мама не горюй, что будет. Помоги нам, мы в долгу не останемся. Как пить дать? Ну давайте. Стандартный квест на зачистку монолитовцев. Попробуем с СВД, но если все будет плохо... Ну что, и где отряды монолитовцев? Нам тут еще долго сидеть? Кэп, ты ничего не напутал? Нет, монолитовцы точно были на подходе. Информация точно. Как аксиома о вещественной прямой. Может, ты в чем-то ошибся? Лично мы здесь никого не видим. Стойте на стреме, пока я не дам дальнейшую команду. Так, тут какой-то отряд появился, вроде монолитовцы. Но почему они не идут в атаку? Я не вижу у них в руках оружия. Они теперь замерли на месте и смотрят по сторонам, будто они заблудились.
Чертовщина какая-то. Никогда такого не было. Сталкер, который согласился помогать нам. Сходи, выясни, что там случилось. Будь осторожен. Ну идемте выясним, что это они не идут в атаку еще и без оружия. Сталкер, пожалуйста, не стреляй в нас. Мы никому не причиним зла. Вы кто такие? Почему в костюмах Монолита и держите путь от радара? Мы очнулись недалеко отсюда. Мы не понимаем, зачем сюда шли. Последнее, что помню, это как был в баре Сторинген, а далее сплошной туман. Наверное, вы каким-то образом вышли из-под контроля выжигателя мозгов. Но как? Я не знаю точно, что с нами случилось, но то, что мы все одеты в экипировку монолитовцев, говорит о твоей правоте, это очевидно. Выжигатель мозгов? Я не знаю, я очень смутно помню. Что это вообще такое? Так, вернуться к Кэпу. По всей видимости, это что-то похожее, как на тех военных, которые были в прошлой серии на озере Ниагропром. По всей видимости, это тоже двойники. Ну что, удалось что-нибудь выяснить? Так, я слышу, что-то кто-то стреляет. Они каким-то образом вышли из-под контроля выжигателя. Это все, что мне известно. И я им охотно верю. Видишь ли, только что мне пришло сообщение от Макса, нашего ветерана. Он со своим отрядом теперь бороздит просторы радара. Он сказал, что военные взяли силой выжигатель и отключили его. Теперь никакого излучения. А у Азова Вот это новость. откуда надо растут. Жаль, только с Не долгом понял. тусуется. Почему прервался диалог? Да не идут. Бля, серьезно, они идут лутать? А, Псишторм. Нормально тут отряд выстроился. Братан, ты в курсе, что я в такой же самой одежке, как ты? Нет, Так, Кэп, давай договорим тут? Нет, не хочет он говорить. Ну ладно, тогда уже продолжим наш разговор после того, как закончится Псишторм. Красиво. Хотя это по сути просто статическая картинка. Но все равно. Так, вот и все. Так, Кэп куда-то ушел. Продолжаем говорить все равно. Вот это новость. А мне как раз нужно было идти в ту сторону. Что вы сделаете с отрядом монолитовцев? Уже сделали. Я отдал приказ расстрелять их сразу, как ты пришел. Неохота мне париться с какими-то бывшими фанатиками. Не такой я человек, знаешь ли. Задание выполнено. Вернулся к Кэпу. Да, они сразу их перестреляли. Так, ну все. У нас теперь дорога на радар. Так, вот мы и на радаре. Какой-то вертолет. Военные. И враги. Где-то еще один. Ага. Друг, что ты не можешь никак успокоиться? Тебя уделаю, слышишь? Квартет, сокол сел, начинаю движение. Квартет, я конюк, сел. Вижу противника, начинаю бой. Вовремя, конечно, я СВД взял, правда, она у меня не прокачанная, поломанная и патронов немного. Что это у тебя такое? Вихрь. Интересный ствол такой. Самое главное это то, что можно с них поиметь патроны для нашего интереса. Веду бой. Имеешь очень гадов. Воздух, обозначаю с дымом, твари кругом. Так, а вот у нас и свободовцы. Земля, понял тебя. Их военные перебили, по всей видимости. Хотя тут вот одиночка. Квартет, веду бой. По датчикам, на подходе выброс. Ой-ой-ой. Внимание всем! Приготовиться, на подходе выброс! Еще раз! На подходе выброс!
Валим нахер, да. Оглох или ухуел? Ух ты, ё-моё. Валим, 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 валим. Сейчас как выброс лупанет. Ох ты, ё-моё. Сталкер, я видел, как ты ушел в сторону радара. Неподалеку от тебя группа нашего Макса попала в перестрелку. Ох ты, нихера себе. Припрятался. Пулемет. Пулемет. Сука, тут где-то один сидит. Ох ты, меня штырит. Капец. Тут целые боевые действия за радар. Да, слышу перестрелку. Какой лимончик, поцы, это я. Отстрелялись, благодарю тебя за помощь, сталкер. Теперь живо в укрытие, пока этот выброс не убил нас. После поговорим. Так, все, мы в укрытии. Что у нас тут? Ого. Так. Не дали полутать. О, так это же ты. Что ж, рад вновь тебя видеть, сталкер. Спасибо тебе за то, что пришел на помощь. Хоть мы бы и сами справились с вояками. Даже не знаю, чем тебя благодарить. Слушай, ты не в сторону бункера ли путь держишь? Именно. А что ты хотел? Короче, тут такое дело. До выброса мы сами думали сгонять туда под землю. Но вскоре узнали, что в самом бункере на последнем уровне дрянь какая-то водится, типа бактерии, газа или вируса. Если вдохнешь его, то все, тебе хана. Но я слыхал, что есть антидот от этой гадости. Он прямо здесь, на радаре. Есть небольшое помещение с кодовой дверью. Там он и должен лежать. А вот код от двери тебе следует найти у трупов экологов неподалеку. Какая-то экспедиция ученых-головорезов была здесь. Их всех, вероятно, убила Химера. Так что будь осторожен. Спасибо тебе за информацию. Подожди, парень. Пока мы бежали назад с антенн, на нас уже тогда напали военные. Одного нашего подстрелили, а другого взяли в плен. Я не знаю, выжил ли он после выброса. В общем, сейчас он, скорее всего, должен быть в одном из зданий, если он, конечно, еще живой. Что сейчас там в окрестностях антенн творится, я не в курсе. Мы хотим попробовать взять их штурмом, отбить вояк. Тем более операция, как мне кажется, уже завершилась. И там должно быть более-менее тихо. Короче, я бы хотел спросить тебя, ты был бы не против присоединиться к нашему отряду и отбить нашего товарища? Ну давайте поможем. Замечательно. Тогда следуй за нами, не отставай. Штурм начнется рядом с выжигателем. Все остальные детали обсудим там. О, даже не дали залутать ту ГПшку. Мы на месте. Как я и говорил, тихо как в раю. Вертушки, видать, улетели все, а за заборами буквально десяток военных остался патрулировать. Значит, самое время начинать атаку. Выдвигаемся сию же минуту. Понял тебя. Тогда вперед. Вперед, ребята! Вперед. Да, мы возле выжигателя. С десяток военных, да, говорите? Ну вы, конечно, ребята, меня и закидали заданиями. Нихера ты, Майкл Джексон. Тут один остался. Получи,
понял меня. Ага. Отлично, пленник у нас. Все прошло великолепно. Подойди сюда, сталкер. Отблагодарю, чем смогу. Если все прошло классно, то что вы стреляете еще? Опа, еще один винторез, который нам уже не нужен. Кем там еще стреляется, я понять не могу. А, еще военный. Теперь-то все. Вот теперь думаю все. Я здесь. Если ищешь меня здесь, то я здесь. Так, ладно, идемте говорить с Максом. Артефакт чипсы и 10 тысяч. Сталкер, еще раз спасибо тебе. Ты нехило нас выручил. Вот, возьми в награду. Если желаешь прикупить чего, то посмотри на наш ассортимент. Мы грабанули арсенал вояк, а сами на себе все не унесем. Если желаешь снарягу свою отремонтировать, то иди к паяльнику. Это человек, которого ты спас из плена. Возвращайся в любой момент ко мне и желаю удачи в дальнейшем. Будете у нас на Колыме, милости просим. Нет, уж лучше вы к нам. Да. Бля, и техник сразу побежал. Так, а они все куда-то убежали. И как это понимать? Где там техник наш? Да, нормальная тут бойня была. Ты стрелять собрался или разговаривать? Нам надо в бункер идти. Так, а тут у нас еще вояки, да, где-то? Что где-то? Вот, собственно, и они. Сидят. Бля, они что, техника убили нашего? Ну ёб твою мать. Блять, реально, вот и паяльник. Так, ну ладно, давайте переиграем, а то мне как-то техник все-таки понадобится. Вот так, раз и все. Так, какой-то у нас тут один свободовец. Молодец, конечно. Ладно, давайте. Хотя мы можем сделать вот так. У нас, конечно, патронов немного. Где они там сидят? Ага. Так, а там у нас свободовцы. Так, а ученые у нас Чувак, мир. где? Ствол спрячь, ага. Ага, вот и ученые. Чуваки, спокойно. Ждем врага. Там у нас псевдособака. Не, мы еще победим. Погоди. Опа, химера. А вот это прикольно. Я даже бронебойки заряжу. Это не бронебойки. Вернее, не совсем они. Все. Есть. Коготь химеры заби... А, еще одна. Как всех свободовцев перевалит, их прикрытия не будет. Я ж перезаряжался. Нет. И тут случилось небольшое горе. Мод стал вылетать на моменте того, как я начал обыскивать ученого. И, к сожалению, никак я не смог решить эту проблему. Пробовал и ставить настройки ниже, имея в виду графики. Пробовал ставить фиксы какие-то, искать в интернете, но то, что нашел, все равно никак не работало. Оно так и дальше вылетало. Уже даже думал поставить сейвы, те, что нашел в интернете, но все равно ни в какую. Все равно на этом моменте вылетает, и как решить эту проблему, я пока не знаю. Так что на этом прохождение мода «Ветер времени» отлаживается пока на неопределенный срок, но расстраиваться не будем, поскольку я уже заприметил себе новый мод на прохождение, поэтому в скором времени ждите новые серии по новому моду. Ну а на этом всем пока, подписывайтесь, ждите новые прохождения и удачи!